Остался ли у Украины хоть какой-то дееспособный военный флот? Да его изначально не было, поэтому там и оставаться нечему. Вы же А что, понимаете? какие-то лодки на днях, по-моему, что-то атаковали кого-то там опять? Ну это же вот эти резинки, это же легкие моторные лодки. Да, они переоборудовали там прогулочные кораблики в какие-то патрульные катера. Ну, ребят, мы же говорим все-таки о военно-морском флоте. Вот даже то, что делал на кузне Порошенко, вот эти свои коррупционные Гюрзы М и так далее, кентавры, это, простите меня, речные маломерки, которые при малейшем волнении утонут в любом Черном море, в Азовском тоже. Это не флот, понимаете? Там, да, там есть старый БДК, наши его подбили, он где-то там прячется в шхерах. Вот есть еще пара таких кораблей, но еще советских, естественно, времен. Но это не боевые корабли. Потом, опять же, понимаете, даже нашему флоту делать, по большому счету, вот в этом сегодняшнем противостоянии нечего. Его можно было применять на начальном этапе операции, это сделано не было, десант не высадили. Ну а сейчас что? Устраивать массовое побоище кораблей с попыткой выхода на минные поля. Американцы в свое время с этим пробовали развлекаться там в Персидском заливе, ну бросили после того, как несколько подрывов произошло. Это бессмысленное занятие. У нас на флоте недостаточно кораблей, которые могут в условиях вот прибрежной зоны и огневого воздействия с берега вести десантные операции. Ну, это вообще достаточно тяжело с тех пор, как появились противокорабельные ракеты. Угу. Ну, я дополню, наверное, что, по всей видимости, для Ониксов наших целей у Украины уже нету. Ну да. Собственно говоря, по всей видимости, стоимость Оникса будет дороже тех лодок, по которым будет атака. Просто для тех, кто не знает, П-800 Оникс — это еще советская сверхзвуковая универсальная противокорабельная ракета среднего радиуса действия, предназначенная для борьбы с надводными военно-морскими группировками, одиночными кораблями наземной инфраструктуры в условиях сильного огневого и радиоэлектронного противодействия. Ну, просто такой факт, как бы, что, опять же, если они атакуют залпом, то против них противодействия у стран НАТО нет. Ну, конечно, в реальной жизни не проводились испытания, но по тактико-техническим характеристикам, что есть у НАТО, остановить такую атаку против того же авианосца будет практически нереально. Соответственно, авианосцы уже давно превратились в такую дорогую очень дубину для папуасов, ну, которые они действуют против развитых стран, там, вроде России, Ирана или, например, Китая.